Над окошком месяц, под окошком ветер, облетевший тополь серебрист и светел. Дальний плач толянки, голос одинокий, и такой родимый, и такой далекий. Плачет и смеется песня лиховая, где ты моя липа, липа вековая. Я и сам когда-то, праздник с позаранку, выходил к любимой, развернув толянку. А теперь я, милый, ничего не значу, под чужую песню и смеюсь, и плачу.